Возможно ли, чтобы студента вуза отчислили из политических соображений? Пользователи сети интернет обсуждают дело мурманчанина Антона Костерина. На днях он был отчислен из Мурманского государственного технического университета, а 6 декабря, за несколько дней до этого, Антон вышел на одиночный пикет против фальсификации на прошедших выборах. Наталья Соловьева и Андрей Бричко поинтересовались политикой вуза. «Все, я отчислен». Такую запись сделал Антон на своей странице в Твиттере. Возможную причину он обозначил спустя какой-то час. Одиночный пикет у здания областной администрации. Те преподаватели, с которыми я общался, те сотрудники университета, с которыми у меня достаточно хорошие отношения, мне говорили о том, что мои академические должности – это не первая причина того, что на меня составлен приказ об отчислении. Безусловно, здесь есть политическая составляющая. Антон Костерин учился в МГТУ на 5-м курсе. Будущая специальность – связи с общественностью. Это факультет мировой экономики. Там уже достали личную карточку студента и посчитали, сколько у него хвостов. Теперь убедительно доказывают – приказ об отчислении подписан за долги. У них последняя завершающая сессия, которая кончается в пятницу, 17 числа. И у него на сегодняшний день 14 задолженностей. Это здорово. Это самая большая цифра, что я слышал за эти 2 дня. Если честно, у меня 12 не было, к счастью, никогда. Я знаю о 2 своих задолженностях. Я должен университету сдать экзамен и сдать курсовую работу. Антон на своей странице писал лишь о 2 незакрытых долгах. В интернете разгорелась полемика – отчислили студента за хвосты или за убеждения. А некоторые студенты и вовсе припомнили. Перед массовым субботним пикетом преподаватели уговаривали их не ходить. Вели разговоры командиры-воспитателей по поводу того, что на митинге ходить не следует, так как там ОМОН, там бушующая толпа, и можно, мягко сказать, поучить. Если обратиться к истории, станет понятно, что студенты всегда слыли вольнодумцами. Их было сложно контролировать. Достаточно вспомнить, что в 19 веке в ряды декабристов влились и студенты. В 21 веке, когда под рукой интернет, дух свободы захватывает молодые умы. Будьте внимательны, мы можем критиковать. На этой любительской записи люди в штатском объясняют мурманским студентам, что за некоторые понятия в интернете можно и по закону ответить. И как бы намекают, не нужно путать свободу слова с экстремизмом. Оказывается, грань между ними тонкая. Поэтому то, что вы пишете, то, что вы пропагандируете, то, что вы выкладываете в интернет, может очень плохо отразиться на вашей дальнейшей судьбе. Многие студенты считают, что шли на субботний пикет на свой страх и риск. Отчислением грозят при присутствии на митинге, поэтому такая вот наглость. Эти молодые люди просили не показывать их лица. Они тоже боятся карательных мер со стороны учебного заведения за то, что пришли выразить свое мнение и гражданскую позицию. Честно скажу, у нас в колледже, не предупреждали нас по этому поводу, но многие мне говорили, и друзья, то, что в других колледжах и высших учебных заведениях угрожают отчислением и прочим проблемам. Александр Ершов, ректор технического университета, никаких официальных комментариев не дал. Но в пресс-службе утверждают, политика университета более чем либеральная. В рамках предвыборной кампании мы равно приняли у себя представителей коммунистической партии. Был у нас Владимир Жириновский, ЛДПР. Мы принимали здесь и единороссов. Среди членов руководства вуза есть представители как «Единой России», так и партии «Справедливая Россия». То есть здесь говорить о том, что руководство вуза и придерживается политики какого-то давления, в особенности на молодые умы, это недопустимо. У Антона Костерина есть шанс восстановиться в университете будущей осенью. И он надеется, что у вуза не будет никаких формальных причин, чтобы ему в этом отказать. Свое мнение по этому вопросу решил оставить и губернатор области. Сделал это в Твиттере. Ситуация с отчислением Антона Костерина неоднозначна, однако решение по ней последует. И буквально 2 часа назад на странице губернатора появилась еще одна запись об этом. Я дал поручение Министерству образования до конца недели разобраться с ситуацией по Костерину. Конец цитаты.